Hi guys! А что, если я вам скажу, что сейчас в наше непростое время можно приобрести очень крутую клавиатуру примерно за 7-7,5 тысяч рублей. У этой клавиатуры будет интересный форм-фактор, смазанные стабилизаторы и самое главное кейкапы с кириллицей. И эта клавиатура Akka 5108. Вот так вот она выглядит. Сейчас я ее достану и все детально покажу. И эти клавиатуры Akka уже давно, на самом деле, я недавно узнал, что они давно представлены в России на очень многих маркетплейсах. На Яндекс.Маркете я не видел, но я не смотрел просто. Но на Озоне и на Wildberries вы можете приобрести. Ну что, давайте глянем. Вот так вот она выглядит. И по сути, это очень годный вариант для покупки в России. Я уже с ней немножко поигрался, поменял кейкапы. У них очень хороший ход. Шумка в стоке, вообще отлично. И никакого подвоха нет. Вроде По крайней мере, я пока не... У меня проводная версия клавиатуры Akka 5108S. Вот, на Озоне такая стоит 7000 рублей. Но на скидках можно урвать за 6500 примерно, 6400. Сочная цена для клавиатуры вообще. Комплект поставки у Akka на высоте. Здесь и кофры от пыли есть, и всякие уплотнители, чтобы клавиатура отлично держалась в коробке и никуда не юлила. Также в комплекте был крутой проволочный пуллер. Вот так вот он выглядит. Шикарный пуллер для свитчей. Также в комплекте шел дополнительный комплект кейкапов. Хочете поменять? Я уже поигрался. Поменял то, что мне было интересно. Конечно, не оригинальный. Я еще хотел бы заказать кое-какие, но которые мне нравятся, очень дорого стоят. Также в комплекте был гарантийный талон. Все на русском языке. И в комплекте шла вот такая инструкция. Русский язык тоже в ней есть. В конце все можно найти, все доступно, легко, ничего сложного нет. Что могу сказать? Для СНГ сегмента механических клавиатура просто пушка. Шикарнейшая. Также на маркетплейсах есть клавиатура беспроводная. У меня проводная, там провод Type-C. Все очень круто. Также там есть клавиатура 3098B. Она более минималистичная, то есть меньше клавиш. Но мне больше нравится полномасштабная клавиатура, я выбрал ее и не жалею. Так, переключатели в данном случае Akko CS Geely Pink. Это линейные свитчи, сила нажатия 45 граммов. Сейчас я покажу. Софт у клавиатуры есть. Настроить можно все, что можно, и даже больше. Софт называется Akko Cloud Driver. Все красиво и интуитивно понятно. Я пересмотрел очень много обзоров, и люди придираются к этой клавиатуре, потому что у нее стандартное строение клавиш. Но я считаю, что это придирки. Собственно говоря, вот как работает подсветка. У нее много режимов. Порядка на каждой кнопке примерно по 3. То есть нажимаем FN, и они начинают мигать. Перебираются в разные стороны. Я на этом заканчиваю. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Bye, guys!